Ви вже знаєте, що кожної п'ятниці ви можете виграти сніданок зі своєю улюбленою зіркою. Для цього потрібно першим правильно відповісти на запитання про неї. Минулого разу своє запитання поставив Дмитро Коляденко. З ким він поснідав? Зараз побачите. Катерині 22. Вона молода матуся. Зараз усе своє життя Катя присвячує маленькій донеці. У дівчини стриманий характер, але не дарма кажуть, що протилежності притягуються. Її кумир справжній вибух емоцій. Людина свято. Дмитро Коляденко Діма особистість неординарна. Він і скандальний телеведучий, і хореограф, і співак. Але разом з тим справжній серцегід. Він розтопив не одне зіркове серце. Був одружений із хорографом Оленою Коляденко і з українською поп-дівою Іриною Білик. Проте зараз його серце вільне. Переможниця нашого конкурсу Катя ретельно стежить за кожним кроком життя Дмитра та потай мріє зустрітися з ним. Тому одразу ж відправила правильну відповідь на його запитання у нашому конкурсі. Та Красуня до останнього не вірила, що її мрія здійсниться. Доброе утро, телеканал Интер. Просыпаемся, потому что Дима Калиденко идет на свидание. Девушка Катя, я знаю, как ее зовут Катя, выиграла конкурс от Димы Калиденко. Она ответила на мой вопрос. Какое отделение закончил Дима Калиденко? Конечно, кукольное. Об этом никто не знал, кроме нее. Поэтому я сегодня с ней позавтракаю. Я знаю о том, что Катя меня сейчас не ждет. Будет большой сюрприз. Мало того, мы вместе позавтракаем в романтической ситуации, потому что она хочет вернуться в детство. А кто ей даст счастье на сегодня на три минуты? Конечно, я, Дима Калиденко. Пойдемте со мной, подсмотрим, как это будет. Зараз девчина впевнена, что наша снимальная группа приехала записать из нею интервью, как с переможницей. А тут сюрприз! Привет. Ты мой фанат? Да. Очень приятно. Давай с тобой позавтракаем. Да. Короче, ты в восторге? Да. Доброе утро. Доброе утро. Я не верю. Скажи мне, пожалуйста, как у тебя день начинается? Это очень интересно. Так, конечно же, кофе с молоком. Раньше я курил 22 года. С сигаретки начинался день. Сейчас я бросил. Бросил курить. Я уже не курю два месяца. О, что це? Озеро, катамараны и снеданок на воде. Яка романтика. Йиху! Я давно уже не ездила на Класс! Нас. Ну что, поехали? Да. <смех> <смех> Твоя жизнь настолько яркая, насыщенная. Что было до того момента, как ты стал популярным? Театральное училище, армия, потеря родителей, потеря жен, на время потери ребенка. Вот я бы сказал, что у Димы Калиденко вообще не сладкая жизнь. У Димы Калиденко жизнь испытания. И чем больше я прохожу этого испытания, тем больше Бог мне посылает, как это говорят, сладкие конфеты и сладкие пряники. Ты еще раз хочешь жениться? Я хочу, чтобы моя новая невеста одела белое платье. Я хочу одеть белый костюм, белую бабочку, белую рубашку, белый цилиндр и собрать всех гостей в прямом эфире чтобы были лошади, чтобы была карета. Короче, как в сказке. Знаешь, я хочу еще найти Золушку. Золушку? Угу. А ее качество ты представляешь? Да, ты? она должна быть добрая, щедрая, не злая, красивая, пахнущая. Я не люблю злых женщин. Хотя злых женщин не бывает. Ну може бути одна-дві. <ріст> Нічого собі. Вони знайомі всього лише 10 хвилин. А Діма вже готовий розказати Каті усю історію свого життя. Таким щирим ми його давно не бачили. Що ж, Катя точно підходить під усі параметри Діми. І він це схоже помітив. В ньому всі тайні шоу, бізи всі секрети з кулісся. З глінішто. Та молодець. Ти супер. Ось і все. На жаль, навіть найкращі миті в житті закінчуються. Так, тільки погляньте. Ці двоє дійсно знайшли спільну мову. Здається, наша тендітна Катерина сподобалась Дмитрові не просто як переможниця конкурсу. Класно покатались, друзі. Доброго утро, просипайтесь, хорошого дня, будьте щасливі. Ти ж мужу скажи, що Діма Каліденко не приставав, не ліс цілуватися, просто акуратно поухажував. И аккуратно угостил чашечкой кофе с молоком. Спасибо. А эта девушка мне понравилась, но жалко, что она уже замужем, у нее есть ребенок. Я семьи не разрешаю. Прекрасная, улыбается, обаятельная, любит Калиденко, все про меня знает. М -м -м Добрая, м не ела булку, <ofwing> а, -а, -а, -а бросала лебедям. А наша Катя и справдеру счулалась. <с suffet> Я говорить не могу, извините. <of sentence> у меня эмоции не могу поверить, что я встретилась с Димой Калет. Он такой классный, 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 классный супер. Он пел для меня. Это один из насыщенных, ярких и незабываемых дней, которые я сейчас красным в красном календаре отмечу. Спасибо, Интеру. А вы готовы до своего снеданку с зиркою? Берите участие в нашем конкурсе и выигрывайте!